Так, ребятки, всем привет. Mitsubishi Pajero, замена ступичного подшипника. Хозяин купил подшипник, сальник, но этого оказалось мало. В общем, ребятки, оказалось еще в чем проблема. Человек ездил довольно долго на гудящем подшипнике. Видите, какой бортик. Подшипник заклинил и раскатало вот эту вот ступицу. То есть дополнительно подшипник, сколько там стоит сейчас, ну, бешеных бабок. И плюс еще вот эту надо менять. Либо брать бэушную, контрактную в сборе ступицу. Но опять же, подшипник мне не нужно будет поменять. Вот такая вот проблема на ровном месте. Машина подзависла на подъемнике. Ну ничего страшного. Всем спасибо за просмотр.